Блин, ну почему камера не видит так, как вижу я, а? Я-то, блядь, хуёво вижу. А камера вообще какую-то хуйню показывает. Ну что за дела? Какой красивый огонек. А камера кажет какие-то желтые белые лохмотья. Ой, блин. Причем камера-то хорошая, что самое интересное. Ну вот как-то так. Ну ладно, добро.